конце октября 2017 года исследовательская группа во главе с директором Государственного архива Ингушетии Магомедом Картоевым выехала в Казахстан для проведения работы по поиску касающихся периода депортации ингушского народа материалов. Нужно сказать, что наши историки уже проводили исследования в казахстанских архивах раньше, благодаря чему имели некоторое представление о том, как нужно вести поиск. Поездка была осуществлена при непосредственной поддержке главы Ингушетии. Исследования длились примерно месяц. Удалось выявить значительное количество документов, и после соответствующей систематизации и обработки материалов результаты исследований были озвучены на совещании с главой республики в июле этого года. Это не первая наша поездка именно в Казахстан, Кыргызскую республику. Мы и раньше работали в этих архивах, и раньше выезжали в эти регионы. Но в целом эта работа ведется в рамках деятельности Государственного архива, одного из наиболее важных направлений, приоритетного направления нашей деятельности – это восстановление или воссоздание нашего утерянного историко-культурно-документального наследия. То, что мы поставили в приоритете нашей деятельности, в принципе, со времени создания архивной службы. Наша поездка, она была осуществлена благодаря поддержке нашего руководства, главы республики. Это было его личное поручение. И рабочая группа, она состояла только из 3 человек. Мы вдвоем с Тамарой Андреевной Евндеевой посетили города Северного Казахстана. И один исследователь, Газиков Берснах, он проводил свои исследования во Фрунзе. И в течение того времени, месяца нашей работы в архиве, нам удалось выявить значительное количество документов. Конечно же, мы выявляли не только те документы, которые по прямому поручению мы выполняли нашу работу. Кроме этого, мы, конечно же, выявили очень много документов, которые касаются вообще периода депортации и жизни в условиях спецпереселения нашего народа. В этот раз для более основательного поиска исследователи решили сосредоточиться на определенных направлениях. Определиться с целями помог и предыдущий опыт работы в архивах Казахстана и Киргизии. Поработали в целом ряде учреждений регионов Казахстана, в том числе побывали и в тех архивах и, скажем так, областях, где и раньше, не скажу, что совсем не работали, но мало работали. То есть мы именно акцентировали свое внимание на тех направлениях, которым раньше меньше удалось уделить внимание. Как правило, в массе своей документы, которые там имеются в архивах, они связаны с различной такая официальная переписка, связано с бытовыми условиями положения спецпереселенцев, различные справки, донесения, статистические материалы и так далее. Такого плана архивные документы, они имеют более такой массовый характер, они имеются не только в архивах Казахстана, но и в Государственном архиве Российской Федерации, где мы много их тоже копировали по этой тематике. А в данную поездку конкретно мы сделали больше акцент на персонале. То есть на выявление различного рода информации, связанной конкретно с конкретными людьми. Перед нами была поставлена такая задача выявить именно тех людей, те персонали, будем так говорить, определить тех людей, которые занимали даже в условиях спецпоселения какие-то ключевые позиции. Это были и люди, которые занимались какие-то ответственные хозяйственные должности, советские должности. Это были священнослужители, то есть духовные наши лидеры. И выявить максимальное количество документов, архивных документов, которые свидетельствуют о жизни этих людей в спецпоселении, то есть в каких условиях они жили, их хозяйственная бытовая деятельность, правовая позиция. Выявленные документы свидетельствуют о том, что, несмотря на тяжелейшие условия, ингуши не впадали в отчаяние. Всеми силами старались выжить и занять достойное место в новом обществе. Многие из представителей ингушского народа занимали значимые должности, зарекомендовали себя с самой лучшей стороны. Находились такие активные, предприимчивые, очень энергичные люди, которые сумели занять и хорошие посты, и при этом еще оказывать какую-то поддержку своим, так сказать, соплеменникам. Есть документы, конечно, личные дела каких-то определенных людей, которые ранее, еще до выселения, были членами партиями, сотрудниками НКВД. Вот такие личные дела встречаются.
Вот вы на экране сейчас мы видим справка, которая была выдана Газиеву Зуберу Цахамсаровичу. Это человек, который до выселения еще работал, занимал определенные партийные должности, членом партии был. Он проживал в пригородном районе в селе Базоркино. Уже где-то в 1934 году закончил педагогический техникум Владикавказа. Затем он в 1938 году он работал секретарем комсомольской организации пригородного района. И вот на момент выселения, вы знаете, он уже в 1940 году закончил курсы НКВД, и когда уже переселили его туда, вы знаете, что очень трогательно было, его назначили начальником отдела по спецпереселению. И находясь в этой должности, он очень-очень активную помощь, посильную помощь оказывал спецпереселенцам. Как уже было сказано, предыдущий опыт работы в Казахстане и Киргизии дал довольно ясное представление, как нужно строить дальнейшую исследовательскую работу. Эти документы, они находятся практически во всех архивах. Для их выявления нам приходится обращаться как в центральные областные городские архивы, так и в районные и в местные архивы даже. И они находятся практически во всех архивах, где были расселены ингуши в депортации, практически во всех 7 областях Казахстана. Любая наша поездка, она состоит из 2 составляющих. Первое – это то, что мы непосредственно привезли материалы. И вторая составляющая, это, имеется в виду по результатам выявленных, откопированных материалов. Это одна составляющая этого результата. А вторая – это выявленная дополнительная информация, потому что не всегда удается все сразу забрать, скопировать, привести. Поэтому всегда у нас остается задел на продолжение работы вот в этом архиве или там в определенном тематическом направлении. Как правило, оно так бывает. И в данном случае тоже у нас есть дополнительная информация по различным учреждениям, и не только архивным учреждениям, где есть информация, выявленная информация, где есть документы по интересующей нас проблематике, в том числе это и по персоналиям, где мы намерены в дальнейшем работать. Очень серьезно, особенно в первые годы депортации, стояла проблема хозяйственно-бытового устройства спецпереселенцев. Соответственно, множество документов посвящено этим вопросам. В основном те документы, которые касаются спецпереселенцев, конечно, они отражают хозяйственно-бытовое устройство и условия их работы. И даже надо сказать, что за все время их пребывания в Казахстане спецкомендатуры еженедельно отчитывались о жизни спецпереселенцев. То есть не только о том, как они живут, но и о состоянии их здоровья, какой процент здорового населения, работоспособного населения, сколько людей занято на производстве, допустим, в сельском хозяйстве, в промышленном производстве. В основном спецпереселенцы ингуши, они были заняты в сельском хозяйстве и работали на рудниках, на шахтах работали. Ну и был определенный процент людей, который работал на предприятиях промышленности, на заводах, каких-то фабриках. Еще одна, пожалуй, самая болезненная и малоисследованная тема – то, что многие ингушские дети, оставшиеся без родителей, попали в детские дома. Так как семьи родственников оказывались в разных населенных пунктах и режим спецкомендатур не позволял перемещаться, то часто люди не знали о смерти близких и осиротевших детях. Списки детей, которые остались без родителей во время переселения, то есть списки, куда каких детей, в какие детские дома определили. Честно говоря, до этого мы даже не предполагали, чтобы такое большое количество детей осталось без родителей. И вот они впоследствии, эти дети, конечно, многие остались позднее, не найдя своих родственников под какими-то другими фамилиями. Многие дети были маленькие, не могли свои фамилии полностью правильно произнести. Некоторые фамилии искаженные в этих списках, но тем не менее, когда уже присматриваешься по каким-то именам, фамилиям, мы уже определяем, что это дети нашей ингушской национальности. Известно, что указание властей по подготовке для переселенцев жилья и прочих условий было выполнено лишь отчасти. В результате по прибытии многие люди попросту оказались на улице. Документы тех лет подробно отражают и эти факты.
Есть документы, которые действительно подтверждают такие факты. Их привезли, а расселить их, как планировалось, должны были указания Верховного Совета и Российской Федерации, и Советского Союза, и Казахской ССР, чтобы создать какие-то первоначальные жилищные условия для спецпереселенцев. Эта программа была не выполнена. Документы это говорили о том, что средства не в полной мере выделялись, люди не могли построить жилье для спецпереселенцев. И в основном эти люди, когда уже приехали, было хорошо, если крыша над головой была. Тогда же есть такие документы, которые подтверждают, что даже без окон, без дверей практически, крыша есть, стены есть, обставленные камышом и с дерева. И в таких условиях, 40-градусный мороз, людям приходилось заходить, соломой застилать окна, двери и так же жить. И когда начали спрашивать, например, с председателей колхозов, есть документы, почему не построили жилье для спецпереселенцев, они объясняют, что часть денег направлена на нужды местного населения. Почему? Потому что действительно казахи ведь тоже очень сильно нуждались на тот момент. Шла война. Условия жизни очень тяжелые и сложные были, потому что действительно их понять можно было. Они объясняли это после того, как мы, говорят, следующий год, когда поручим урожай, эти средства мы вернем и достроим их жилье. А извините, прозимовав в таких условиях, мало кто оставался в живых, конечно. Чтобы выжить в суровых условиях, люди вынужденно переступали через запреты. Наказывались такие случаи жестко. Например, там мы встретили личное дело молодого человека, я просто сейчас не буду называть, ему от роду тогда 14 лет. Он работал помощником у комбайнера. Но целинные земли, вы знаете, да, это конец 40-х, начало 50-х годов. Он работал на целинных землях, но там урожай собирали. И этот мальчик, где-то неполное ведро зерна спрятал на поле. Уложил его травами, спрятал, и потом уже, когда появилась у него возможность, видимо, когда уже рабочие разъехались, он решил забрать это зерно. И в то время, когда его забирали, он забирал это зерно, его поймали, с поличным. Почти ведром зерна он украл якобы. И когда ему в суде его допрашивают, он говорит: я украл зерно, потому что братья, сестры, папа с мамой с голоду умирали. Отражается в документах тех лет и период возвращения ингушей на родину. Люди оставляли хорошую работу, продавали за значительно сниженную цену жилье и спешили вернуться на грезившийся в мечтах и снах все эти долгие 13 лет Кавказ. Уже в 50-е годы, когда уже появилась возможность середины 50-х, после 20-го съезда вернуться на родину, уже люди какие-то определенные, некоторые ингуши, вернее, уже занимали определенные такие должности хорошие, начальниками отделов, начальниками каких-то участков они были, даже завода были, просто я сейчас не буду называть эти фамилии. Они уже, когда появилась возможность уехать, честно говоря, сразу их освободить, занимаемые должности, это было довольно накладно для того производства, где они работали. И им говорят: не уезжайте, оставайтесь. Там один человек, ингуш, он был директором завода в Павлодаре. И когда уже появилась такая возможность, и он быстро приходит домой, говорит, как только услышал, что можно вернуться домой, пришел к своему отцу, и он говорит: мы должны уехать, разрешение дано. Отец говорит: мы же так сразу уехать не можем, ты же работаешь, все дела надо передать. И он быстро приходит на завод и в министерстве докладывает: я срочно хочу уехать домой. Разрешите мне уехать. А ему говорят: вы передайте дела сначала, а потом вы, если получите такую возможность, уедете. И вообще, говорят, мы планировали вас перевести в министерство работать начальником отдела. Как вы можете уехать? Почему? Мол, не надо уезжать. А он говорит: вы знаете, мне ничего не нужно, я только хочу уехать домой. Информация о спецпереселенцах сосредоточена в основном в делопроизводственных и прочих документах. В периодической же печати Казахстана и Киргизии тех лет таких сведений мало. О жизни спецпереселенцах в средствах массовой информации практически ничего не сказано.
очень мало информации у нас сегодня из газет, поскольку мы, зная политику того периода, отношения к депортированным народам, надо, конечно, предположить, что об их жизни, об их подвигах, об их трудовой деятельности, конечно же, газеты не писали. Первые его публикации, они появились. И редкие публикации были, конечно, но тем не менее, вот, можно сказать, что широко в средствах массовой информации жизнь спецпереселенцев стала освещаться только после 1953 года. В период пребывания наших исследователей в Казахстане был проведен круглый стол, на котором стороны обсудили итоги и перспективы по изучению периода депортаций. Вот в эту поездку, я считаю, нами налажены дополнительно или закреплены связи с нашими коллегами, руководителями и архивных служб, и архивов государственных, и Казахстана, и Кыргызстана. В том числе, например, тоже хотел в этот момент подчеркнуть, такой важный, на мой взгляд, было такое проведено важное, оно и в культурном, и в научном плане, и вообще в общественном плане, и даже в плане сотрудничества не только между там нашими регионами, но и в плане сотрудничества такого культурного между двумя нашими государствами, Российской Федерацией и Республикой Казахстан, мероприятие на базе, значит, Государственного архива города Астаны. 24 октября 2017 года состоялся вот круглый стол, вот, который они специально приурочили к нашему визиту, и в котором приняли участие, ну, там была очень широкая, такой представительный был форум, архивисты, историки, научные сотрудники вузов Казахстана, представители общественности, в том числе ингушской диаспоры, а также были и представители российского посольства. Там обсуждались различные вопросы, связанные, в первую очередь, конечно, акцент основной был именно сделан на вот теме депортации. Теме депортации ингушей, чеченцев. Вот. И эта тема там, она была, скажем, таким самым главным вопросом, который там, в принципе, и звучал. Архив Ингушетии намерен продолжать исследования в казахстанских архивах. Эта поездка, как и предыдущие, открыла новые направления для поиска. Объективные, так сказать, факты истории, которые мы должны знать, мы должны изучать, мы должны иметь достоверную информацию вот о том, как это все происходило, в каких условиях они там, наши отцы и деды находились, что им пришлось пережить. В общем, нам надо постараться собрать максимально целостную, документальную, скажем так, коллекцию, картину, информацию вот по этой теме, чтобы оно дальше могло использоваться. Оно у нас и используется и в выставках, и в издательских проектах, и в научных исследованиях, которые ведутся по вот этой тематике. У нас есть ряд исследователей, которые вот занимаются в республике именно вот этой тематикой. Для архива это пополнение его фондов, это необходимо для нашей республики, поскольку любой период истории, несмотря на его содержание, это очень важно, чтобы каждый этап нашей истории отражался именно вот в документах. Это такое документальное подтверждение факта пребывания нашего народа 13 лет депортации. И я думаю, что по итогам нашей работы будет издан сборник документов, именно вот, который отражает всю жизнь спецпоселений, и хозяйственно-бытовое устройство, и правовое положение, и вот все те вопросы, которые касаются жизни спецпереселенцев, вплоть до возвращения на Северный Кавказ. Вот все эти моменты, конечно же, должны быть отражены в каких-то научных изданиях. Выявленные документы практически прошли обработку, и скоро все интересующиеся смогут получить к этим материалам доступ. Достаточно, я считаю, за такой короткий срок, большой объем работы. Выявлено более 2000 листов, но в основном кадров, потому что это все оцифровывается сейчас. Вообще, в основном, когда мы в архивах работаем, мы пытаемся делать оцифровку документов и получать их в электронном формате, потому что, во-первых, качество другое. Во-вторых, их можно многократно потом использовать и в издательских проектах, выставочных проектах. То есть это уже не бумага, потому что бумага, вы знаете, что она недолговечного хранения. Вот. И качество бывает совершенно другое, если мы делаем там копию на бумаге. Документы сейчас, когда они пройдут соответствующую обработку, будут поставлены на государственный учет, они будут доступны уже непосредственно любому исследователю, который обратится за этой информацией. Вот, и будут служить на пользу всем заинтересованным в изучении вот этой тематики.